Всем привет! В этом видео я вам покажу, как поменять стойку стабилизатора Renault Duster. Стойку я уже купил. Такая вот, или в народе косточка. Для этого мы домкратим автомобиль. Я уже поддомкратил. Снимаем колесо с той стороны, с которой мы будем менять стойку стабилизатора. Перед откручиванием смазываем БДшкой болты. Вот она, сама стойка стабилизатора. Нам нужен будет понадобится шестигранничек. Вот, пятерочка. Сначала мы откручиваем вот верхний. Так. Вот видите, он уже начал прокручиваться, как бы вместе с болтом. Для этого нам теперь нужно вот этот шестигранник, вставляем его. Здесь отверстие под него, под шестигранник. Итак, друзья, у меня вот внутри грани уже сорвало. Это частая болезнь, как бы, замена стойки стабилизатора. Вот теперь она прокручивается вместе с гайкой. Ладно, сейчас мы открутим нижний, попробуем. А потом уже будем разбираться здесь. Да, нижние тоже грани сорвались. Это плохо, но не беда. Ну, теперь остается только один вариант. Срезаем болгарочкой. И проблема решена. Теперь снимаем. Здесь, конечно, не очень удобно, но как получится. Будем резать. Все, друзья, срезали. Так как по-хорошему она не захотела сниматься. Ну ладно, ничего страшного. Теперь вставляем
новенькую. Сразу наживлю. Раз. И монтажечкой маленько упираемся в какой-нибудь рычажок, болтик, чтобы завести верхний. Все. И также наживляем. Ну а теперь все тот же самый инструмент. Накидной на 17 и шестигранник, пятерочка. Процедура та же самая. Все. Стоечку заменили с небольшими проблемками. Но это часто где так получается. Не только на Дастере, на многих машинах. Все, теперь что осталось? Убрать инструмент, поставить колесо, снять с домкрата. Надеюсь, это видео кому-то помогло. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь. Всем пока.